На космическом корабле произошло ужасное. Один из членов экипажа – предатель. Сможешь ли ты найти его среди всех выживших? Мы приглашаем тебя принять участие в испытании по мотивам игры Among Us. По правилам нашей игры, если ты ошибешься, то должен будешь поделиться этим видео на своей странице в любой соцсети. Если ты готов рискнуть, то ставь лайк, и мы начинаем. 10 членов экипажа мы сделаем из набора легкого пластилина. Внутри одного из них будет спрятан кусочек слайма. Именно этот космонавт и будет предателем. Какого он будет цвета – это секрет, который тебе и предстоит разгадать. А теперь давайте делать самих космонавтов. Пластилин из одного пакетика делим на 3 части. 1/3 отрезаем. Это будут ноги и ранец. Делим этот кусочек пополам и еще раз делим на 2 части одну половинку. Сделаем из каждого кусочка ноги. Из большого куска пластилина формируем тело и приделываем к одной стороне ноги. Аккуратно разглаживаем, чтобы шов был не так заметен. Теперь этот космонавт может стоять на ногах. Из оставшегося кусочка сделаем ранец для скафандра. Придаем ему прямоугольную форму и приклеиваем к спине. Проверяем, насколько он устойчивый. Пришло время изготовить защитное стекло. Оно будет состоять из 2 оттенков синего пластилина. Смешиваем синий и белый пластилин в разных пропорциях. Формируем небольшие овалы и приклеиваем друг к другу. Блик на стекле будет из белого пластилина. Осталось его приклеить к скафандру и разгладить. Первый красный космонавт почти готов. Но это будут не просто фигурки, а самые настоящие трескающиеся антистрессы. Поэтому вставляем в космонавта зубочистку для удобства и покрываем прозрачным лаком полностью, чтобы этот пластилин не засох. Отправляем его сушиться, а пока сделаем второго космонавта точно таким же способом. Но просто так бегать ему будет скучно, поэтому давайте изготовим шапку. Для розового космонавта я сделаю шапку в виде гнезда. Из кусочков коричневого пластилина делаем заготовку. При помощи стеки делаем небольшие надрезы. И кладем сюда 2 яйца из белого пластилина. Одеваем готовую шапочку на розового космонавта. И вот он уже почти готов к полету на космическом корабле. Но сначала довольно неприятная процедура с зубочисткой, а затем прозрачный лак. Тем временем первый слой лака на красном космонавте полностью высох. Пора нанести второй. Всего таких слоев будет 5. Зеленый космонавт просто так не полетит. Сделаю ему шапочку в виде яичницы. Основу делаем из белого пластилина, придавая похожую форму. Желток сделаем из оранжевого пластилина. И не забываем про блик. Шапочка готова, и вот он уже пытается убежать от меня. Но его нужно сначала подготовить к полету тем же способом, что и остальных. Космонавт черного цвета хочет себе другую шапочку. Что ж, сделаю ему головной убор в виде 2 листочков. Из 3 кусочков пластилина формирую росток. И делаю листочек больше похожим на настоящий при помощи черного пластилина. И вот шапочку уже можно примерить. Мне кажется, что ему очень идет. Не забываем покрыть его лаком. Белый космонавт попросил меня сделать ему шапочку в виде короны. Это совсем не проблема, если есть желтый пластилин. Леплю из него треугольники и соединяю их. Потом склеиваю и формирую корону.
Корона готова, можно ее носить. А вот убегать не надо. Пусть это немного неприятно, но надо потерпеть. Кто это у нас на очереди? Это синий космонавт. И для него у меня есть сюрприз. Я сделаю ему шапку в виде рогов. Формирую заготовки и скручиваю их. Это проще простого, а выглядит потрясающе. Он с удовольствием бы уже сейчас отправился показывать свои рога всем остальным, но вы сами знаете, что надо сделать. А вот и фиолетовый космонавт. Я думаю, что ему подойдет шапка в виде банановой кожуры. Легко. Сделаю несколько заготовок из желтого пластилина и соединю их в одну. Надеваем кожуру на голову. И не хватает маленького штриха из черного пластилина. Ну вот, совсем другое дело. Теперь можно на процедуры и в полет. Оранжевый космонавт очень хочет, чтобы я сделал ему шапочку в виде одноглазого инопланетянина. Нет ничего проще. Сделаю его из зеленого пластилина. Примеряю заготовку на голову. И приделаю белый глаз. Добавлю зрачок. И маленький хвостик на голову. Вот и оранжевый готов. Ну а что с ним будет дальше, вы уже знаете. Это предпоследний член экипажа. Он не хочет шапку, он хочет носить маску. Я слеплю ее из белого пластилина. Из черного сделаю глаза. Из совсем крошечных кусочков получится отверстие для дыхания. Осталось сделать ремешок для маски. И приклеить саму маску к визору скафандра. Сверху надо сделать еще один ремень. Выглядит просто отлично и даже немного страшно. Однако это не спасет его от зубочистки и лака. Знакомьтесь, перед вами последний член экипажа желтого цвета. Я слеплю для него черную шапочку в виде котенка. Приклеиваю ушки, и можно надеть ее на голову. Осталось сделать глазки. Хоть у него очень милая шапочка, но порядок для всех одинаковый. И вот все 5 слоев лака на красном космонавте высохли. Можно извлечь из него зубочистку и подровнять ноги. Он единственный, кто остался без шапочки, поэтому я сделаю ему питомца. Это будет его маленькая копия, которая всегда будет бегать рядом с ним. Делаем маленькую копию точно таким же способом, как и больших космонавтов. Надо сделать фигурку устойчивой. Чтобы отправиться в космос, ему придется еще кое-что пережить. Итак, полет уже начался. Все 10 членов экипажа на борту. Как вы помните, один из них предатель, которого и нужно найти. Каждый занимается своими делами, и пока даже трудно предположить, кто из них не такой, как все. И вот космонавты разбегаются по космическому кораблю, чтобы выполнять задания. Красный космонавт остается один, и его находит предатель.
Члены экипажа обнаруживают тело. Кто посмел сделать это? Один из 9 оставшихся космонавтов не так прост, как кажется. Ты уже знаешь, кто это? Проверь свою интуицию. Пиши в комментариях прямо сейчас, какого цвета предатель со слаймом внутри. Только не подсматривай в чужие комментарии. Каждый из вас уже сделал свой выбор. Мне осталось только проверить, в каком из них слайм. Это был не фиолетовый. Попробуем другого. Если ты ответил, что зеленый, то нет. Синим тоже пусто. Опять неудача. Может, этот? Нет, это был не коричневый. Черный тоже не был предателем. Проверяем дальше. Тут тоже нет слайма. Кажется, что вариант остался только один. Фиолетовый слайм внутри розового космонавта. Если ты правильно угадал, поздравляю! Это было нереально трудно, но ты справился. Все, кто не угадал, не забудьте поделиться этим видео на своей страничке в соцсетях. Пусть свою интуицию проверят и ваши друзья. Чтобы сделать эти антистрессы, мне понадобилось около 10 часов, а поставить лайк и подписаться у тебя займет всего несколько секунд. До новых встреч!